Привет, с вами Артём, и я вам хочу показать механическую дверь. Да-да, механическую дверь. Я заменил свой костюм, мне не той костюм взагалі набрать. Так. Я вам покажу, как она працюет. Нажимаем, и можно пройти на рычаг. Нажимаем. И сейчас вы увидите... Точнее, что обалдеете, что этот механизм робится дуже просто. Это, это, все. Я его сам не выгадывал. Мне сделал один чувак. Так, и нам для этого треба липкий поршень, Я за блок, я беру камень, редстоун, редстоун и повторивач и важель. Давайте сделаем такую же самое. Так уж же самый прибор. Ставим поршни ось так. Так. Крышу не забудем сделать. Ну и пол. Это, чтобы, когда мы заходили, не было видно механизма. Так, и все сделано. Давайте же сделаем механизм. Ставим редстоуны так. Редстоуны повторивать на одну задержку. Все это соединяем и ведем. Все работает. Всем пока!